И вот э, на сегодняшний день вы как руководитель, да, исполняете обязанности э, руководителя пенсионного фонда. Э, хотелось бы два слова узнать, э, как э, идет с выплатами у вас по области. Нормально начисление вовремя, там, индексация, или есть какие-то трудности в этом плане, и есть какие-то жалобы от э, самих пенсионеров. Ну, в этом году у нас идет нормально, финансирование идет нормально по тех графиках, mm -hmm. которые мы обеспечиваем. То есть до 25 числа мы обеспечиваем выплату пенсий по области. Сегодня у нас больше миллиарда денег идет на выплату пенсий по области. Но сейчас э, и приезжают у нас люди с Востока. Те, которые переселены. Оперативно делаем им тут выплату пенсии. Так что на сегодня проблем конец. То есть мы своевременное финансирование всех. <звы> <Чтобы звы> все Сегодняшний кризис, сегодняшняя война, в принципе, не сильно сказывается на тех обязательствах, которые были запланированы вот в бюджете. Перед пенсионерами. Да. Все с Удаётся, удается, ну? да. А э, область э, по выплатам пенсии на детационная у вас получается? Ну, понимаете, у нас сейчас э, единый взнос администрирует фискальная служба. Mm -hmm. Фактически к нам идут, по нескольким источникам у нас идет mm -hmm. сбор денег. И у нас уже на финансирование идет выплат э, через Киев, то есть mm -hmm. Киев ну, да. дает финансирование на проведение выплаты пенсии. Mm -hmm. ну, то есть э, в любом случае какую-то часть дают Киев, э, кроме тех сборов, которые э, область делает, правильно? Да, но ну, а наши сборы тоже идут все в Киев. Ну понятно, Они просто э, в этом э, количестве средств, которые вы выплачиваете, то есть больше, ну около миллиарда, да, да. Э, есть часть денег, которые пошли отсюда, и есть... Часть ну, денег, часть которые до Государственного датируют. бюджета, которые То есть, на службы, сегодняшний день, в любом случае... ...служащим, часть пенсии она финансируется через государственный бюджет. Mm -hmm. вот, то есть, они уже через Киев попадают на... Ну, по, -по, по другим статьям просто люди да, это да, получают. Понятно. А, э, просто такой вопрос. Если децентрализация будет и изменение там... Э, ну, я не думаю, что прям изменить что финансирование пенсионного фонда будет в каждой области отдельно, но э, доходность бюджета, как вы думаете, будет такая, что Львовская область будет на самофинансирование, имеется в виду пополнение тех средств, которые необходимы, или все равно э, что-то будет э, частью государства? Ну, тут есть два момента. Mm -hmm. Один момент, что люди. Допустим, работает в одних регионах, приезжает, ага, получает то есть пенсию в это... другой, да? Ну, на них то не рассчитано. Он, то он это... может работать в Киеве, да? Приехать, ага. пенсию, домой, Напомню, получает здесь. Другой момент, что многие предприятия нас работают, тут люди работают, живут, учатся, лечатся, а доходы идут. Главное предприятие Понятно. в Киеве, да, да, и да, оно да. все в Киеве оплачивается, понимаете? Ну и еще момент, что пенсия вот, по закону, который мы просто финансируем, там есть одна часть и другие доплаты. они не совсем по закону должны как бы покрываться за счет и государственного бюджета. Угу. То есть тут не за счет местного. Надо четко рассчитать. Что должен пенсионный фонд, что должен государственный mm -hmm. бюджет, другие структуры, которые должны покрывать эти. Mm -hmm. У нас проблема с годными пенсиями, что ну, они предприятия не всегда могут оплатить эти пенсии, поэтому фактически пенсионный фонд берет на себя функции этим людям, которые досрочно вышли на пенсию, оплачивать эти пенсии. Скажите, вот э, на сегодняшний день мы все наблюдаем, как идет девальвация гривны. Э, исходя из этого идет повышение продуктов питания, э, товаров первой необходимости. И, естественно, э, при, этой, при таких ситуациях э, нормальное явление – это э, индексация. А как у нас обстоят дела? И ну, есть ли много жалоб по этому поводу? Мы индексировали пенсии. Ну, а в каком проценте? Какой процент был индексации за последнее время? Ну, вот в том проценте. там есть, ну, методика определяется базовый месяц, с которого идет начисление процента, и в этих и по этим процентах мы Проводим индексацию. Ну, там со составляющие в... может быть э Раз... разные, это базы понятно. Период, Но э в этой формуле составля... э есть составляющая, которая дает там э на сегодняшний день э орган, э который указывает, что процент э инфляции такой, то правильно да. вы его подставляете? Дает. Так вот э статистика дает этот процент, э он заниженный, вот ваше мнение? Или он соответствует тому уровню, который есть? Нет, я, ну, я не провоцирую нет, его на вас нет, какие я... Просто там есть тоже же методика. Хорошо, ну да. Корзина определяется, все, и поэтому все считается. Ну, я думаю, что методика – это хорошо, но если люди чувствуют, что раньше они получали нет, те, понятно, те, те деньги, что... что они сегодня получают, но Даже это соответствовало там 300 долларов, как мне вот... Э -э пенсионеры простые рассказывают а сегодня это 100 долларов и плюс на э, то чтобы купить на эти 100 гривен он вчера мог э, неделю питаться а сегодня 100 гривен на день не хватает из-за лекарств дороговизны и за продукты питания поэтому я думаю что тут где-то есть ну, понимаете, это не только пенсионеры, это все и работающие. Да, ну, такой процесс. И вот я всегда говорю, что пенсионная система, она отображает экономику, отображает отношения в обществе. Поэтому да. тут все взаимосвязано. Если экономика будет не, да, не даст, и пенсионеры да, не да, получат, оно от, с, одно с другим связано Да. Нужно поднимать экономику, чтобы увеличить количество рабочих мест, и чтобы было это от юридических лиц и от тех людей, которые работают на этих предприятиях. И если этого вот не будет, то естественно откуда будет наполнение и откуда может повышение быть. Да, все относительно, понимаете. Пошел на базар, да, ты как покупатель говоришь, да, дорого, дорого. А тут что продавец, а чтобы это вырастить, сколько надо труда, средств да. ложить. Тоже тут понимаете. Вот да. А скажите, вот та пенсионная реформа, которую пытались предыдущие власти внедрить, и ну, на сегодняшний день я считаю, что она провалена. Э, в самой сути этой пенсионной реформы были какие-то хорошие э, задатки или э, мысли? Вот просто ну, понимаю, как, как специалист пенсионная, пенсионная реформа. реформа тоже понимает, что это касается только пенсионеров, но я говорю, это не касается пенсионеров. Пенсионеры, они уже ничего фактически не создают. Это в первую очередь пенсионная реформа должна коснуться экономики. Экономика даст ресурсы, пенсионеры хорошо заживут, понимаете, даст рабочие места. То есть человек, если он здоров, да, он имеет работу, ему и пенсия не нужна, он будет работать дальше. Нет, он может нужна, выйти. В любом случае. Нет, ну, да, если он уже не сможет работать. То есть тут надо и в первую очередь говориться за людей, чтобы люди были здоровы и могли работать. Без экономики мы ничего Это не сделаем. Это понятно, понятно. Мы можем и в 40 лет. Можно... Значит, 40 лет пенсии скажем, да, вот всем будет по 100 гривен, можете идти на пенсию. Просто э, пенсионная реформа это реформа именно э, пенсионной системы, а так в э, стране, в государстве нужно э, проводить разные реформы в разных направлениях и в экономике то же самое. Просто я имел в виду, что э, та реформа, которая проводилась, что она дала повышение э, рабочего стажа для э, женщин, э, уменьшились льготы, которые были по линии пенсионного фонда на 300 на 35 миллиардов, ну их сократили и на этом все закончилось. Это та информация, которую я получил. И плюс понятное дело, что пенсионная реформа она не для сегодняшнего пенсионера, который сегодня получает, а это для для будущего. Для будущего. И э, исходя из этой реформы, которая есть, это позволяет э, будущим пенсионерам ложить свои накопления в те накопительные пенсионные фонды, там, не государственные пенсионные фонды, для того, чтобы та пенсия, которая у него будет, еще добавить, ну, то есть увеличить. И плюс здесь, какой плюс для государства? Эти накопительные средства, они имеют возможность использовать как... Да, за счет этого развивать экономику, открывать предприятия, промышленность, увеличивать рабочие места, и как раз то, что вы сказали, тогда начнется как бы, процветание экономики и производства, естественно, будет отчисление, будет увеличение и все остальное. Естественно, это даст определенные положительные результаты. Но на сегодняшний день это нереально мы с вами же понимаем, для того, чтобы работала э, накопительная система, нужно иметь механизмы государственной защиты э, этих средств, правильно? А у нас э, банковская система очень сейчас в шатком положении находится. Мы слышим каждую неделю, то один, то другой банк закрывается. Ну, от того, что экономически не могут справиться с тем кризисом, который есть. Э, мы видим Опять повторюсь, то, что вы сказали, экономика расшатана, где-то вообще закрывается производство, сокращается рабочие места. То есть все оно в таком состоянии, что сейчас нет пенсионной реформы. И единственный выход, как я вижу, это укреплять то, что имеем. То есть есть у нас солидарная система, ее нужно укреплять и находить те э, варианты решения вопросов, чтобы э, обеспечение ни в коем разе не нарушались. Потому что если говорить о том, что давайте затянем поясы, и вы там не получите один месяц пенсии, ну, образно говоря, то за этот месяц умрет очень много людей, потому что многие э, из-за нехватки лекарств или еще по каким-то причинам они просто... Я вам даже другой расскажу, езжу по областям, общаюсь и разговариваю. Некоторые говорят, вы знаете, что сейчас смертность увеличивает. Ну, по Украине. Я говорю, в каком смысле? Голодает? Нет. Просто пожилые люди очень болезненно воспринимают те события, которые происходят на Востоке. Как погибают дети, все остальное. И то инфаркт, то инсульт, то и так далее. И получается, там гибнут наши молодые э, дети, а здесь э, умирают э, старики, которые не обеспечены э, тем вниманием, э, той системой обеспечения, которая должна быть. И ну, тяжело, нас конечно. Говорят, что есть ну, в законе три уровня, да? Да, да. Но да. можно выделить еще один уровень. Есть уровень социальной защиты, который, допустим, пенсионеры тоже получают. Да? Это льготы, субсидии на житло, проезд. Да? Ну и для Украины это тоже характерно. Еще уровень родственники, да, которые должны как-то поддерживать старшее поколение хотя у нас теперь наоборот старшее поколение да, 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 ну это должно быть по априори но если так было построено общество то я думаю что может быть даже процесса или системы пенсионного фонда и не нужно было потому что как сказал один политик с кавказской национальности, какая пенсия? Чем больше детей, какая да. пенсия? Когда -то то есть, и было? Да, то есть, если ты правильно ведешь образ жизни, ты понимаешь, что ты на свет появился для того, чтобы продолжать род. Ты должен продолжать этот род. И твои дети, твои внуки, это твое обеспечение старости. Но, увы, к сожалению, что когда человек живет, он иногда не задумывается над этим. даже Или Не задумывает поздно. поздно да, и даже не думает, должны. что он будет пенсионером. Я вам скажу, что общаясь с людьми, которые да, в предпенсионном да, возрасте, а он даже не понимает, что он скоро будет таким же. Он говорит, да, мне еще далеко, я не думаю над этим. А когда приходит, уже становится поздно. Он начинает выяснять, а что так, а почему так, а какие справки. Я говорю, как? Закон есть. Если ты знал, что ты будешь, нужно было готовиться. Нет, ну поэтому и... мы и говорим для молодых, что с первого дня работы вы идете сегодня на работу, это уже ваш вклад в вашу будущую пенсию. Ну, там потому... тяжело сознание для них да, понять. Да, да. Потому что Раньше было как там, последних пять лет, последних два года где-то пошел, поработал, заработал и тебе начислили да, максимальную да, пенсию. Да, да. Теперь так не будет. Конечно. Теперь должен... Можно э, всю жизнь, ну, э, как говорится, э, На не минимум... работать. Не работать вообще, а потом э, поработал два, ну, пусть максимум пять лет, и ты вот получаешь теперь, пенсию. пенсию. Поэтому... Ну, страховой принцип тут заложен, страховой принцип. За, за границей, я понимаю, тоже так есть. То есть, если ты не набрал определенного страхового стажа, ты на пенсию не будешь рассчитывать. Там тоже требования к страховому стажу тут очень высокие. Там нету так что. Ну понятно. Два понятно. года ты отработал. Ну видите, у них система более отлаженная, и плюс нет, не просто нет. у них уровень жизни гораздо выше и экономика тут. Ну говорю, все, все, вместе, все вместе, все вместе, все взаимосвязано. Не может быть, что экономика упадке, а пенсия будет большая. Такого да. И, и вот э, все из того, что я и рассказывал, скажу, что. Э, наблюдая за ситуацией вот именно в, в пенсионном фонде, э, наблюдая за ситуацией пенсионеров, которые есть, э, очень много людей, которые одиноки, которых даже есть те, которые есть дети, но они не общаются. Вот это, знаете, как бич какой-то многих нету детей, там дети поуезжали, оставляли своих родителей. И вот даже э, эта ситуация, которая на сегодняшний день в Луганской Донецке, мы общаемся э, с людьми, которые там остались членами партии, и многие говорят, люди не могут двигаться, люди нету финансирования, ну то есть пенсии не получают там по полгода, и никому заниматься. И плюс государство, ну, как бы, их бросает на произвол. Хотя, с другой стороны, можно задать каждому из них вопрос, а что ты думал? Где твои дети? Там, где, если не, ну, по какой-то причине не можешь иметь детей, это можно было как-то решать. Но ну, тут некоторые имеет да, детей, понимаете, но... Хуже живут, чем те, которые не имеют детей. Да, тут в каждой семье разная ситуация. Идут вот, как раз пенсионная система сегодня обеспечивает людям хотя бы минимальные, но поддержание жизни. Сегодня а? пенсионная система наиболее стабильная система пока. Еще. Ну, она показала, что в кризисное время именно солидарная система может дать возможность да. выжить людям. Это однозначно, потому что если были бы на накопительные, то мы бы превратились, ну, имеется в виду пенсионная система, превратилась в те банки, которые лопаются, при том, что у них э, эти государственные гарантии есть и так далее, или как? Э... Свои риски. Да, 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 да. Свои риски. Скажите, пожалуйста, а много обращений по переоформлению, вот то, что вы говорили? Приезжих, э, у нас порядка двух тысяч пенсионеров есть которые приехали да. здесь переформировали да. то есть из-за удаленности потому что по многим областям мы ну, тоже информации там и три тысячи и свыше трех тысяч Нет, ну там я знаю там ну здесь а в основном по тысячи это тысячи да а в основном это э, оттуда или с Крыма то есть э, ну, и, ну, насколько с Крыма я понял что шо... первая а первая волна, ну, да? да у нас с Крыма мало осталось. Ну, часть выехала, часть осталась, кто приезжал. Вот тут у нас даже есть. они тут. Ну, механизм отработан хорошо да, э, на уровне э, Киева, да. пенсионного фонда Киева. Пенсионный фонд. Украина имеется в виду. работал и оперативно сейчас. И сейчас работает, да? да? То есть проблем фактически людей, вот, по крайней мере, в нас, которые приезжают. Ну да, в этом надо отдать должное, конечно, молодцы. А, пенсионный фонд очень хорошо. Он и возможностях тех, технического прогресса сегодня она настолько э, облегчает им жизнь и все остальное, да. что можно зайти э, через интернет э, получить полностью дело того человека, который приехал, и там, в течение по-моему, одного дня он может получить да, или там двух дней. Ну да, практически так. Ну это вот, да. понятненько. Ну, скажу, что э, те инициативы, которые идут снизу, мы будем их выносить на э, рассмотрение там депутата Верховной Рады, чтобы. Есть, у вас есть представители Верховной Рады нет? Нет, нету, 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 нету. Но э, я уверен, что я всего лишь год возглавляю. И вор... уверен, что мы первым делом приведем своих представителей, э, которые стоят на защите э, людей социальной сферы и в том числе пенсионеров, э, в местные советы. Даст Бог, при децентрализации это будет наиболее эффективной работы э, в этой сфере. Ну а последующий шаг это уже, естественно, закон, законодательные органы, представители законодательного органа, которые будут уже и программы, и законы, и все то что необходимо для наиболее эффективной защиты. Ну с работающими тоже вам -то надо поработать. Не, ну конечно, конечно, Не, невозможно. Э -э, хоть э -э, я бы сказал ну, если... так, есть ну, у нас партия профильная, э -э, как говорят, многие, или партия социальной направленности, но естественно мы будем э -э, участвовать во всех инициативах. И э -э, та сила, которая у нас на сегодняшний день собирается, я бы скажу, что мы через время будем э -э, решать или участвовать в решении вопросов, куда нам идти, как, как бороться с коррупцией и э, все остальные э, вопросы относительно не социальной сферы, а жизнедеятельности страны. Ну да, это, я говорю, что это надо все вопросы решать в комплексе. Ну, я думаю, что много есть политических сил, которые должны решать глобально то, что они декларируют, а мы просто будем участвовать, помогать. Ну, для нас важна социальная сфера в этой стране. Хорошо, было очень приятно познакомиться, получить э, исчерпывающую информацию. Если какие-то будут вопросы, будем обращаться, будем надеяться, Давайте. что вы дадите исчерпывающую информацию и будете помогать. Спасибо большое. Спасибо.